Здравствуйте, уважаемые студенты! Я преподаватель истории Тарасского колледжа сервиса и технологий Артибаева Талжан Либетовна. Сегодняшняя наша тема – традиционные цивилизации Америки. Цель сегодняшнего урока – определить взаимосвязь хозяйственной деятельности и цивилизационного развития, выяснить особенности локальных цивилизаций на основе сравнительного анализа их характерных признаков, узнать влияние религиозных верований на развитие древних цивилизаций, определить причины трансформации цивилизационных особенностей регионов. Критерии оценивания урока. Студент может определить взаимосвязь хозяйственной деятельности и цивилизационного развития, может выяснить особенности локальных цивилизаций на основе сравнительного анализа их характерных признаков, может узнать влияние религиозных верований на развитие древних цивилизаций, может определить причины трансформации цивилизационных особенностей регионов. Когда мы говорим о традиционных цивилизациях Америки, сразу же на ум приходят цивилизация майя, цивилизация ацтеков и цивилизация инков. Древние инки, майя, ацтеки. Первые люди, заселившие Америку. Пришли сюда около 30 тысяч лет тому назад из Азии по узкому перешейку, соединявшему в то время два материка. Впоследствии этот перешеек затопил океан, и переселившиеся в Америку племена оказались отрезанными от остального мира. Здесь их потомки, позже получившие название индейцев, создали государство и уникальную культуру. Народы Америки, среди которых особенно выделялись майя, инки и ацтеки, создали уникальные цивилизации, которые существовали одновременно со средневековыми цивилизациями Запада и Востока. Индейцы не знали многих достижений, которые были известны другим народам. Они не умели выплавлять железо, не имели тягловых животных, не знали верховой езды, так как лошади в Америке до прихода европейцев не водились. Свои орудия труда индейцы изготавливали из камня, дерева и кости. Лишь немногие племена умели плавить медь и готовить ее сплав с оловом, получая бронзу. А теперь давайте рассмотрим эти цивилизации по отдельности. Древние инки. Империя инков – древняя цивилизация, существовавшая в XI-XVI века в Южной Америке. Инки проложили более 28 тысяч километров дорог в Перу. Эти дороги были отлично вымощены, некоторые из них даже пересекали Анды на самых больших высотах. Самая известная из этих дорог ведет в Мачу-Пикчу. У инков была своя особая почтовая система. Курьеры работали по двое. Местные доктора проводили успешные операции на черепе. Они стали первыми, кто начал выращивать картофель в Перу. Инки использовали кипу, систему узелков на разноцветных веревочках, в качестве календаря, при счете и, возможно, даже вместо письменности. При этом письменного языка как такового у инков не было. Инки верили в реинкарнацию. Инки строили такие здания, что между камнями нельзя было ничего просунуть. Их дома были особенно устойчивы к землетрясениям. Они использовали сухую кладку без цемента. Инки использовали продвинутую для того времени оросительную систему, чтобы выращивать крупы. Эта народность умела проводить распределение на основе интеллекта. Современная народность кечуа считается прямым потомком древних инков. Инки имели развитую государственную систему, многочисленную армию и отличную систему налогообложения. Империю инков подкосили европейские болезни, занесенные испанскими конкистадорами. Инки еще плюс приносили людей в жертву. Это происходило во время погребения. Правители нескольких людей отправляли на тот свет, чтобы сопроводить императора. А самым распространенным мясным блюдом у инков были морские свинки. Также одежду инкам поставляло государство. Древние майя. Цивилизация майя предшествовала ацтекам и переживала несколько крупных взлетов и падений на протяжении последних 2000 лет. На самом деле она до сих пор жива и находит свое отражение в культуре народа, который населяет полуостров Юкатан.
Хотя эта цивилизация была завоевана и ущемлена в развитии, во многих сельских районах Мексики и Гватемалы язык и культура майя оберегаются завидным упорством. По последним оценкам, около 7 миллионов майя по-прежнему живут на полуострове Юкатан. Колумбийские майя часто стремились усовершенствовать физические особенности своих детей. Матери прижимали досочки к колбам своих детей так, чтобы кость становилась более плоской. Перед глазами ребенка часто вешали какой-нибудь предмет, и он болтался до тех пор, пока у малыша не развивалось косоглазие. Медицина майя на самом деле довольно продвинута. Они зашивали раны с помощью человеческих волос, пломбировали зубы и даже изготавливали протезы. Некоторые майя до сих пор практикуют жертвоприношения на крови, но человеческих жертвоприношений в их культуре больше нет. Сегодня в ход идут только куры. Майя еще так же, как и ацтеки, майя были заядлыми игроками мезоамериканской игры в мяч. Площадки для игры были найдены во всех крупных городах цивилизации, а сама игра часто связывалась с обезглавливанием жертвы, скорее всего, из проигравшей команды. Майя были, пожалуй, первой цивилизацией, использовавшей число 0. Впоследствии индийские математики впервые использовали его как математическую величину при расчетах. Никто наверняка не знает причин падения империи майя. Ученые называют несколько возможных: от засухи и голода до перенаселенности и изменения климата. Древние ацтеки. Ацтеки, будучи последней коренной цивилизацией, обосновавшейся в Центральной Америке, именно ацтеки стали первыми, кто встретил испанцев в Новом Свете. Мореплаватели из Европы многого не понимали в ацтекской культуре, поэтому неудивительно, что история этой цивилизации была искажена. На момент своего расцвета Ацтекская империя занимала площадь в 220 тысяч квадратных километров. На момент прихода испанцев в древняя цивилизация ацтеков насчитывала порядка 6 миллионов человек. Во время испанского завоевания столица ацтеков Теночтитлан имела население не менее 140 тысяч человек. У ацтеков был свой собственный календарь, основанный на солнечном цикле в 365 дней. Ацтеки поклонялись более чем 200 богам. Мужчины-ацтеки практиковали многоженство. Ацтеки начали мигрировать из Северной в Центральную Азию, Мексику примерно в X веке. Столица Ацтекской империи Теночтитлан была основана в 1325 году, а испанцы же прибыли в Мексику в 1519 году. Ацтеки называли своих правителей тлатоани. Первым тлатоани был Акамапичтли, который правил с 1376 по 1395 года, а последним тлатоани был Куалтемок, который правил с 1520 по 1521 года. Сейчас мы знаем представителей этого древнего народа как ацтеков, но сам термин ацтеки был просто классификацией для людей, которые говорили на общем языке ацтек. В переводе означает «люди из Ацтлана» по названию региона в Северной Мексике, где они жили до миграции в Центральную Мексику. А ацтеки же называли себя Мexika. Это наименование было распространено среди жителей соседних городов Тескоко и Тлакопан. Благодаря этому термину мы знаем современную страну Северной Америки как Мексика. Ученые-историки считают, что письменность ацтеков основана на более древнем алфавите сапотеков. В отличие от латинского алфавита, язык науатл не использует буквы. Письменность ацтеков состояла из пиктограмм. Ацтеки называли свою империю, что в переводе «тройственный союз», объединение между тремя городами-государствами – Теночтитлан, Тескоко и Тлакопан. Мы просмотрели видеоматериал. Теперь же вам нужно будет переписать сходство и отличия этих цивилизаций по данным этой таблицы.
Домашнее задание. Вам нужно заполнить данную таблицу, написать конспект и прочитать параграф. Спасибо за урок. До свидания.